мама и малыш прямо из лесного красивого садика. Сегодня мы с вами будем делать полезные экологичные кормушки для птиц, которые вы сможете сделать с малышами зимой. Итак, что нам понадобится с вами? Ореховая паста, любая, семечки или пшено, а также даже можно использовать овсянку. Далее обязательно шишки и любые красивые или даже некрасивые веревочки. Также ножницы, которыми мы будем пользоваться, и любую ложечку. Итак, вы намазали вкусным ореховым маслом шишку. Теперь берете пшено, овсянку или любое другое зерно и катаете шишечку в зерне. Посмотрите. Можно посыпать с малышами. Это все моторика, это все полезно деткам. Посмотрите, что получилось. Вам понадобится веревочка, которую вы просовываете через отверстия в шишечке свободные и завязываете. В итоге у вас получилась замечательная экологичная кормушка для птиц, которую вы можете сделать с малышами и кормить птичек зимой, порадовать их вкусным обедом. Вот так вот. Так, глазки, рожки маленькие. Ой, давайте носик не сделаем. Носик. Вообще должен получиться груффало, но получился какой-то лесной зверек. Очень интересно, да? Такая маленькая кикимора. Вы там кого ищете? Мышку? Малыш, я ваши лица показывать не буду, но покажу ваши мороженки. Давайте. Ой, ой, ой. Ням-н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 ям. В гости пришел сегодня. Белочка. Белочка. Маюш, смотри. Ой, давай я возьму, попью.